Всем привет! Утро началось на работе не с кофе, с ремонта турбины на Ford Transit. Добрались, сняли ее, отдали на ремонт. После этого немного поработал на погрузчике. Еще, ребят, хотел вас спросить совета по поводу монтирования видео. Есть какие-нибудь программы? Если есть, напишите в комментарии, пожалуйста. Всем спасибо. Подписываемся на канал, ставим лайки.